Еще один заказик. Шестерную дроссельную заслонку на Фабию 1.2 двигатель. Ну, в целом вроде получилось неплохо. Вот оно крутится, возвращается. Все мягенько, красивенько. Вот, напечатали пока так. Посмотрим, завтра ее заберут, буду тестировать, как она работает. Напечатано с АБС, теоретически температуру выдержит, а по износостойкости будем смотреть. Если нет, переделаем с нейлона. Такая в целом штука получилась.